Всем привет, дорогие мои друзья! Господи, как я давно не записывал в YouTube! И сегодня у нас будет игра про Майнкрафт. Да, то есть я скачала версию, только, правда, я там буду играть пока что одна, потом как-нибудь разберусь, как играть по сети. Но если что, версия у меня старая, поэтому, пожалуйста, не судите строго, потому что у меня 1.7.0.5, если я не ошибаюсь, версия, поэтому не судите строго. Да, я сегодня вам покажу вообще, как выглядит мой дом снаружи, внутри, что у меня там вообще есть. И если вам понравится эта часть, возможно, я запишу с кем-то. Да, с кем-то. Зарегистрируюсь я там реально в Майнкрафте, правда, у меня там уже скин не стоит. Ну, в общем, короче, погнали? Чё? Погнали! Да, идет. Извиняюсь за вот такое. Вот, я просто с телефона играю. Мой ник в Майнкрафте, кто хочет найти, вот он. Голос у меня вроде должен записываться, если я не ошибаюсь. Я не стала ставить сильно большую музыку в Майнкрафте, как бы. Да, у меня версия 1.7.0.5. Да, версия игры. Кто хочет, заходить, поиграем. Мой мир. Да, ребят. Так, сейчас я зайду и потом подключусь к вам. Пауза. Ну вот, ребят, короче, я заспаунилась. Ой, господи, извините. Так, а запись-то вообще идет? Да, идет. Короче, вот, ребята, это мой, как бы, сад такой придомный. Да, если что, мой дом состоит из 3 этажей. Сейчас я в креативе. Я просто тут пока в креатив заходила, пока кое-что убирала. Вот так он выглядит с нескольких сторон. Сейчас покажу. Да, там лошади, если что. Не судите строго, у меня просто немножечко лагает. Блин. Вот еще небольшой корпус. И здесь еще, да. А также я хочу показать крышку, немножко крышу. Да, я хотела вообще ее немножко другой сделать, но решила такую, потому что я потом покажу, что там находится. Так. В принципе, откуда заходить разницы нет такой большой. Вот так выглядит, скажем так. Вообще прихожая как бы там. Сейчас покажу. Это типа барные стойки, хорошие тут зимки. Это типа захожая. Там потом покажу. Это вторая прихожка. Да, вот с этой стороны, с горы. Да. Тут у меня очень много книжных полок, хотя я читать не очень люблю. Это экипировка. Моя. Да. Они, если что, не открываются. Да. Да. Здесь у меня мои животные. 3 животных. А именно Келли, попугайчик. Сакура. Ну, что и я и есть собачка моя. И Мурка. Мурка и Сакура мои любимые животные. Попугайчиков не очень люблю. Тут у меня кладовая. Да, ребят, я вам покажу свою спальню. А это прихожка для спальни. У меня немножечко... Да, я там немножечко кое-где не доделала. Мама. Да, тут у меня опять книжные полки. Там... И вот моя спальня, в принципе, снова книжные полки. Но это я не то, что я люблю сильно много читать. Это просто так для интерьера. Фиксай, пожалуйста, не убивай меня за вот это вот. А потом, извиняюсь, просто у меня тут ночь. Бесконечный день-то я сделать как бы, ну, не очень могу. Да, в конце покажу свой скин в Майнкрафте самом. Тут у меня, кстати, приплавилась. Верстачок, да. А куда я железо делала?
Значит, у меня где-то в кладовой. Вот эту вот секретную дверьку, которая вот тут вот под лестницей, я покажу в самом-самом-самом-самом конце. Так, нет. Нет. Вот в этом, по-моему, да, железо у меня хранится. Почему так много звуков? Потому что на втором этаже у меня хранятся. Вот. Здесь должны были быть куры. Да, погодите, я сюда курочек добавлю. Причем 3, потому что везде уже 3 курицы. Должно быть 3. Ой, господи, чуть не сломала там. Получается, тут у меня кролики, и тут... А где мои лошади? Куда они деются? Я не понимаю. Ладно. Я не понимаю, куда деются мои лошади. Ладно. Куда куры подевались? Ладно. Так. Тут у меня стол с зачарованием. Да. Не показалось? Ладно. Тут у меня получается как бы басик такой. И 2 портала. Причем вот этот вот рабочий тоже, да. Я пыталась там сделать как-то дом. Решила сделать заброшенный дом, потом все покажу. Да. Вот так это все выглядит. И сейчас я покажу вам вот здесь мой проходик небольшой. Тут у меня лаборатория, как я помню. Здесь у меня скелет. Здесь у меня 2 скелет. Здесь скелет сушитель, там обычный. Зомби и отброс, потому что, да. А тут склад, типа, я им еду. Ну, точнее, еда. Это моя УП. А тут сижу я. Да, по сути говоря. Вот такая вот небольшая у меня, получается, лаборатория. Ну, это мягко сказать, что она небольшая, потому что есть 2 часть этой лаборатории. Да. Я пытаюсь все показать очень быстро, потому что я не очень хочу затягивать этот ролик, потому что все-таки 1 часть там. Ну и вообще, если вам понравятся вот такие вот мои обзорчики, то я могу, может быть, на какой-нибудь мод сделать обзор. Возможно. Там, кстати, тоже можно сделать с помощью мода. Да. Ну, вообще беспалевно, да? Ладно. Не судите меня строго за это. Так, вот как раз таки вот тут вот я и не доделала. Черт. Мне нужны плиты железные. Да. Ну, здесь как бы кухня, да. Интересно, что мне будет. Да снова этот стейк. Из чего там? Я не помню, из чего там стейк. Вот, да. Тут такая вот столовка небольшая. Да, я сама удивлена, что я вообще так смогла сделать. И получается так. Тут опять у меня небольшая лаборатория, зомби-житель, зомби обычный. И тут опять же моя камера, потому что я как бы не обычная девочка. Да. И тут вот я могу резвиться, бегать, играть. И специально сюда сильно много декора. Такая кровать для белый шалкер, который открывается, и там хлеб один. Давиться им буду. И дверь железная, которую я пока что открыть не могу. Это как бы будет в моем сериальчике. Ну и получается, что я вам обещала, я вам должна буду показать. То, что я должна была показать в самом начале, покажу в самом конце. Потому что, знаете, я хочу сохранять небольшой такой тонус. Ну, если что, там за этой дверью такого ничего осознанного, сильно такого и нету. Там просто сейчас покажу. Говорить ничего не буду, но скажу так, что это не очень, конечно, секретно.
Ну, просто, скажем так, да. Просто захотелось показать в самом конце. Ну что, готовы? Готовы. Да, вот такой вот сундучело. Как я уже говорила, он не такой уж и важный. Да, вообще не важный. Вообще нет. Тут две у меня золотые. Вы же понимаете, в старом Майнкрафте, вот в таком, не было назрита. И поэтому алмазная броня, как бы, здесь самая такая крутая. Сказать честно, да. Если говорить реально очень и очень честно, то золотая броня здесь реально самая крутая, по сути дела. И вот что будет, если я открою абсолютно все скобки, сука. Ой, господи, это я, по-моему, еще даже не все открыла. Или все открыла. Это если открыть все скобки. Как бы, да. Так-то там вообще вот так вот примерно. Еще очень мало, согласитесь. Так, нет, нужно начинать с самых последних, потому что так, как бы, ой. Хорошо, что это легко вернуть, и не надо там конец листать, чтобы все это... Ой-ой-ой-ой. Ну, согласитесь, много, да? А если так? Ну, вообще, я хотела просто немножко побаловаться, потому что видео получилось полюбас коротким, причем очень коротким. А мне хочется еще немножко побаловаться. Ну, чё, ребят, сделаешь, я ребенок. Да мне всего реально 11, ребят, ну чё возьмешь такого? Ну, как бы вы, наверное, уже видели мой скин, кто обращал внимание на скин. Ну, я все равно хочу... Сейчас, подождите, немножечко положить. Ну и вот, короче, мой скин. Ну что ж, ребят, если вам понравилось, если вы действительно хотите какое-нибудь там продолжение, чтобы мы с моей подругой Гелей сняли какой-нибудь там фильм вот про таких, как я, например. Правда, элитры это, конечно, не крылья. Но, в принципе, если на эту версию можно установить какой-нибудь мод, прошу, пожалуйста, заметить, потому что интересно, есть ли на эту версию мод или нету. Если что, скин я взяла сама, не делала, если что. Да. Поэтому всем, что ж, пока, наверное, да. Всем пока и до скорых встреч. Всем поки-поки-поки.